Спортсмены возникают, вырастая, из тренера, как ветви из ствола. Час грянул, чемпион на пьедестале, а тренеру негромкая хвала. К нему подходят, руку жмут до хруста. А твой-то твой, спортсменище, орел. А тренер головой кивает грустно. Как будто потерял и приобрел. Как будто помогал ему Всевышний. Как будто не исполнилась мечта. И кажется обыденной, привычной, невиданная эта высота. Его питомец замер, задыхаясь в сиянии золоченого венца. Вновь тренеру, теряя, чертыхаясь, вести по жизни нового венца. Вновь чувствовать, что в молодость вернулся. И вновь шептать улыбающимся вот, рот. Ты выиграешь. Только не волнуйся. И знай, что под рукой ребенок. Вот так вот муравьи могут понести даже этого самого. Вот так муравьи могут даже слона победить. А я хотела слоняшку еще. Да? Да. Давай. Я надену лагерь.